Всем привет, дорогие друзья! И сегодня не будет какого-то тематического видоса. Видос про SCP-2D содержался, я даже не знаю, буду ли я его снимать или нет. И я решил снять про King of Queens чисто по случайности. И вообще это даже больше не видео, как объявление. У меня есть второй канал, но ссылку на него я не дам, то есть не буду давать. По одной простой причине, там я занимаюсь кое-какой не очень законной по отношению к играм деятельностью. Это такой мягкий намек, надеюсь, вы поняли, о чем я. И там была кое-какая незаконная деятельность касательно игры King of Queens. Я там создал себе поддельный аккаунт, другой аккаунт совершенно сделал левый. Это мой основной аккаунт, ничего такого нет. Но что я хотел сказать? Я чисто случайно захотел себе найти более престижный клан. И знаете, что я нашел? Я нашел мертвый клан. В прямом смысле, здесь из онлайна вообще никто никогда давным-давно не появлялся. Давно не появлялось. Даже новички давно не появлялись. И что самое удивительное, вот оно. Я глава. Народ, тут гильда на арене маски 1. 19-й, мать его, уровень. Ребят, кто играет King of Queens, то давайте заходите. Мы 400, мы 300, 500 какие-то в топе, да. Вот мы где-то там. Тут никто давно не появлялся, я буду рад очень новым членам. Старых я выгонять не буду, те, которые тут набивают опыт. Потому что надо поднять до 20 уровня, после того я удалю. Соответственно, тех, кто давно не появлялся. Потому что это какой-то мертвый клан. И я, по сути, завладел мертвым кланом, который находится в топ-500, если не в топ-400. Мертвый клан, я уже глава, мне он просто на халяву достался, я сам в шоке был. Так что сейчас я выпускаю этот видос, кто играет King of Queens, извините, у меня неправильное произношение, я не могу произносить правильно Fizz. У меня все время еще где-то с класса второго я не могу произнести этот проклятый звук Z. Даже не Z, там как змея. Мне кажется, мой динамик не сможет передать это. Да, как-то вот так вот. Мертвый клан, это надо. Мертвый клан. Если вы захотите, то я могу, в принципе, снизить порог. Мне просто нужны активные игроки. Мне больше ничего не надо. Кстати, у меня свободный зам главы. На вот этого не обращайте. Он тут изначально был замом главы. Он да еще до меня тут был. То есть я прям сразу зашел в клан, мне прям сразу дали главу, я охренел. Так что давайте, ребята, заходим. Пока никого удалять не буду, потому что реально топовый мертвый клан, я аж охренел. И единственная проблема, которая может возникнуть. Как вы видите, справа у меня отсутствует кнопка чата, не пойму почему, но я уже пытался перезаходить на разных устройствах, пытался перезаходить на разных виртуальных системах в мой аккаунт, но тут почему-то отсутствует кнопка чата, у меня ее нету. При этом я заходил в другие аккаунты, то есть прям не удаляя приложение, она появлялась. Мистическим образом эта кнопка чата появлялась. Я не знаю, с чем это может быть связано. Я никогда, в принципе, чат не использовал, и игру плохую я никогда не писал. Я там писал, типа, привет, пока, атакуем, больше ничего не писал. На моей памяти ни разу не было, я бы запомнил. У меня память просто отличная. Просто идеальная, не знаю, как вам доказать. Ну ладно, мало болтовни, больше дела. Захотите, вот твою налево. Заходите, будем строить новый клан вместо мертвого. Касается моих подписчиков. И если у вас есть друзья, которые играют в King of Thieves, то сразу говорите, что здесь есть чувак, который активно приглашает всех в мертвый клан. Если вы вдруг захотите, чтобы я временно снизил порог для вступления, напишите, пожалуйста, в комментарии под этим видео, какой бы вы порог хотели видеть для того, чтобы вступить. Я его снижу и отвечу вам в комментариях сразу же после того, как я его снижу. Не знаю, буду ли я его навсегда делать или нет. Но специально на ваших глазах, так как 900, мне кажется, сумма довольно большая, давайте-ка мы понизим 200. Вот, все, 200.
Потому что мне нужны срочно новые члены. Мне нужны срочно люди, которые готовы играть. Все, всем пока. Я пошел. Я жду от вас участия. Обязательно сохраняем. Всем пока.